еще никогда не встречался с Иисусом Христом, и для тебя воскресенье или Пасха — это был просто какой-то обряд. Не произошло никакой перемены в твоей жизни. Может, ты живешь точно как жил, как Петр. Хорошей, прекрасной, замечательной жизнью. Может, даже ты видел чудеса и знамения. Может, ты ходил рядом даже со Христом. Но если Он не воскрес в тебе, тебе нужно прийти к Нему. Он хочет воскресить тебя для новой жизни, которая будет давать жизнь, призывать к жизни. Он сейчас здесь, Он зовет тебя. Он стучит в твою жизнь и в твое сердце.